Добрий день. Мені дуже приємно згадувати цю подію. Не так давно наша організація Гурт, який всі знають і без того, одержала почесну нагороду. Це був бронзовий диплом. На конкурсі кращий працедавець року головним змістом, так би мовити, цього конкурсу, який проводило Міністерство соціальної політики України, було була гендерна рівність при в кадровій політиці і, взагалі, в функціонуванні організації. Як будь-яка нагорода, це було дуже приємно, хоча сказати, що ми також щось спеціально робили для того, щоб цього нагороду одержати, я не можу. Справді у нас за 16 років існування гурта, 10 років директором директорами були жінки, і багато жінок працює і на посадах менеджерів проєктів, і на інших посадах, і керівних. Але це не тому, що ми так уже намагалися. Ось, вибачте, ось ця нагорода. Я хочу її показати. От це не тому, що ми так уже намагалися дотримуватися рівності. Ми в кадровій політиці завжди виходимо з того, хто краще працює, від кого буде більше користі для організації. Ну а що жінки кращі працівники, ніж чоловіки. Це по-моєму аксіома тут нічого пояснювати. Тому так трапилося. Будь-якому випадку, ми дуже вдячні міністерству, вдячні членам журі конкурсу. І сподіваємося, що це, в це, році, це, року це. буде якийсь прогрес. Ми одержимо срібну, а може навіть золоту нагороду. Дякую. Наш язык, я прочел в английском языке. Знаете, типичная ремарка, клише есть, изумительно. Написано Poe but honest. Оказывается, во всех идиоматических словарях написано. Poe but honest! Вы представляете? Бедный, но честный. Для англичан бедный изначально нечестный. Вы понимаете? Это просто исключение. Этот человек был бедный, но тем не менее честный. Понимаете? А у нас как? Правда? Легче пойти богатому выгодному, вернее, вернуть выгодному вещь. Очень вы богатому. Вы гранты этого очень серьезные выводы вы вытекают. наблюдаю, что интерес растет к институциональному развитию. И я тоже наблюдаю, что это лучше организовано или ваши как бы, навыки организации такого рода мероприятий тоже растет. Стараемся. Я соглашусь с Джо, что касается ярмарки в целом. В сравнении с прошлым годом гораздо живее, гораздо я тут э, прям сразу влился в какую-то бурную такую жизнь, связанную и с организационным развитием, и просто как люди сегодня общаются друг с другом, это классно. Что касается мастер-класса, это было неожиданно с точки зрения количества желающих, которые хотели туда попасть, и они таки туда попали. штата Миннесота, родилась здесь в Украине, в Симферополе, в Крымской области, сейчас живу, работаю в Миннесоте, Я являюсь учредителем конс, консультат по развитию организаций местного управления. Спасибо. А что вы сегодня будете презентовать на ярмарку? На ярмарку меня пригласили, чтобы представить один из технологий, которые мы используем в своем работе по участию, технология участия. Как привлечь население, особенно молодежь, как привлечь обычных жителей к работе в своем городе, к тому, чтобы они принимали какую-то ответственность и какое-то решение за улучшение своей собственной жизни. Дякую. А можете немножко рассказать, в чем полегает секрет, как долучить громад и активизовать? Нужно приглашать, в первую очередь. Нужно приглашать. Ну, а если пригласили, то нужно слушать.